Время тысяч сколько. Это за 5000 пробега, да? Только маслом. Обалдеть. Это все ваше шел. Это все ваше шел. А это промывка, да? Вот это? Видишь? Ага. Тон. И сколько так по времени надо? Да не заглохнет. Ага. А, заглохнуть должен, да? Ну да, она закончится смысл. Это что? Это фильтр. Это воздушный. Просто заслонку бросим мыть. Сейчас как раз коробка остынет. Коробку меняешь масло, только немножко, чтобы остыло масло. Коробка. Это равносильно, знаешь как? Вот когда зуб болит, да, холодной воды, или открытой, холодной, так же это с коробкой, мне кажется, одно другое достаточно. Ничего, что такое, да? Смотри, что такое дроченной заслонкой творится. Это говнотопливое говномасло? Угу. Нагар какой. Угу. Сейчас я сниму его. Нифига. А должна быть глянцевая, да? Я сейчас покажу, какая должна быть. Зеркало должно быть. Офигеть. Хирург. Ну, вот держись, не уходи.
Иначе по-хорошему, как часто надо такую процедуру проводить? Вообще при промывке инжектора при 40 тысяч пробега мыть инжектор можно. И вот это вот все, вот это тебя дает на пережог, воздуха не попадает, даже на холостых. Это же регулирует электронно. Она не по нагару здесь попадает, да? Она закрыта постоянно. Типа. Ну вот, на коже, в общем. А так, она сейчас покажет. Красота. Нагара, видишь? Это после промывки? Да. Было белое, да? Промывочное масло. Только промывать масло. Красное какое-то. Ну тоже, может, это же вот с коробки.